На кораблях всегда была уйма тараканов. А чё, тепло, много еды и воды, есть где зашхериться. Что еще этим насекомым нужно? Тараканов было настолько много, что когда заходишь в каюту и включаешь свет, слышен громкий шорох от разбегающихся тараканьих лап. Но моряки с тараканами не особо враждовали и относились к ним скорее как к домашним животным. Вреда от них никакого, это ж не комары и не мухи. И вот однажды замполит малого противолодочного корабля Северного флота отбыл заслуженный отпуск и непредусмотрительно оставил на столе баллончик с красной нитрокраской. После ужина его сосед по каюте штурман лежал на койке и смотрел в пространство. По переборкам, столу и всем остальным поверхностям, как обычно, шлялись тараканы. Штурман долго смотрел на тараканов, на забытый баллончик с краской, и тут ему в голову пришла идея, как скрасить серую флотскую жизнь. Из пустой коробки была изготовлена ловушка, несколько десятков тараканов были изловлены, покрашены в красный цвет и выпущены на волю. Еще пару заходов, и практически все тараканы в каюте приобрели нетипичную для них ярко-красную масть. Закончив дело, штурман привел в каюту своего кореша, минера. Огненный окрас разбегающихся насекомых очаровал сурового минера, и он с криком «А у меня они будут! Синими!» умчался в свою каюту. В следующие пару недель жизнь на корабле напоминала день открытых дверей в дурдоме. В каждом жилом помещении, на каждом боевом посту стояли тараканьи ловушки, тараканы отлавливались и окрашивались в геральдические цвета своего сюзерена. Моноцвета быстро закончились. Но тут кто-то из таракановладельцев вспомнил, что болеет за «Спартак», и его отряд приобрел красно-белые цвета любимой команды. После этого сразу же появились зенитовцы, локомотивцы и так далее. Возникли и другие неспортивные сообщества, например, тараканы, покрашенные под пчел, или желто-блакитные тараканы-хохлы, тараканы-крестоносцы и так далее, и так далее. Армии росли, накал страстей увеличивался, инициативная группа разработала правила взаимодействия между боссами тараканьих группировок. Было строго запрещено перекрашивать чужих тараканов. Но их можно было или уничтожать, или брать в плен, но только на своей территории. Пленение особо поощрялось. По количеству плененных бойцов хозяину каюты давались очки, от которых поднимался его рейтинг. На корабельном стенде была вывешена таблица соревнования. Инициативная группа ежедневно считала количество плененных и награждала передовиков сгущенкой. На тараканов началась настоящая охота. И на чужих, и на бесхозных. В каютах возникли концлагеря для пленных. Если требовались деньги, группу тараканов, пленных или даже своих можно было выгодно продать желающим. И это, похоже, был уже перебор. Тараканья эпидемия не обошла стороной даже командира корабля. Неизвестно, сколько бы еще продолжалась эта безумная вакханалия, но однажды на корабль зашел командир бригады. Попивая чаек в кают-компании, он увидел напоминающую веселый детский мультик группу разномастных тараканов. И у Капраза случился шок. В вестовой кают-компании был строго допрошен, экипаж построен по большому сбору, и комбриг произнес эмоциональную речь, полную красочных эпитетов и метафор, смысл которой сводился к следующему. Родина вам доверила защищать себя, а вы тут всякой херней маетесь. Кораблю был объявлен орг-период на неделю, в течение которого была подтянута дисциплина, вылизаны до блеска все помещения и истреблены все тараканы. Благо, это уже было достаточно несложно сделать по причине их хорошей заметности на фоне тусклых корабельных переборок, а также выросшего охотничьего опыта всех членов экипажа.